Спасибо. Во-первых, был очень важный вопрос, где все это можно найти в городе, купить. У Лукоморья, Чешуёж, Костер. Да. Родители не знают, что можно выпить. Спасибо, Лен. Смотрите, коротенький экскурс в историю. Когда мы организовали Ассоциацию детской прессы, в том числе целью нашей было попасть в розничные сети. В Метропресс, в Роспечать, в Союзпечать, пресса, их было много. Мы этого добились. Нам помог комитет по печати, познакомившись с изданиями, и союз журналистов, конечно, решалось все здесь. Когда они посмотрели, почитали наши издания, совершенно определенно они причислили их к социально значимым изданиям, включили в специальный список и обязали розничные сети взять нас на реализацию. И мы появились там. Вы себе не представляете, вот Игорь Мануилович, да вообще подвижников много, мы объезжали эти киоски. Увидеть невозможно. Да, они берут, но куда-то вниз кладут? Как бы они и продают вроде какое-то количество, но найти невозможно. Когда ты спрашиваешь, откуда-то там, оттуда, они, значит... А что, почему? Это да, дорого или что? Потому что, вот как совершенно верно было Елена, сказано, да, сказала? Да, Елена сказала о том, что яркая, глянцевая, блестящая Барби, принцесски, человеки, лучше продаются. пауки, да, лунтики, трансформеры, все это продается, и вы подойдете к любому киоску и к первой полосе Метропресс, и вы увидите прежде всего это продается с коммерческой точки зрения, это привлекательно. Мы менее привлекательны. Костер продается в Метропресс. Вот подойдите, спросите, я не знаю, они продают, мы, так сказать, получаем эти деньги, которые и Чешуёж продается. Но где это продается, под каким прилавком, это нужно 3 раза спросить, это, конечно, это бизнес. Спасибо. Я, прошу. Им доплачивали за выкладку журнала на прилавке. Нет, Так, без микрофона вас не слышно. Сейчас. Нам не удавалось там удержаться, Николай Борисович объяснил, поэтому уже довольно давно журнал «Автобус» взял на себя миссию. Мы добились от петербургского метрополитена киоска на станции метро Невский проспект. Да, я только хотела сказать, что там есть киоск. Журнал «Автобус», «Костер», «Чешуёж» периодически у нас есть, московские журналы вплоть до «Мурзилки» и «Миша», и какие-то еще издания есть. Вот там у нас на Невском в кассовом зале. Но, конечно, на огромный город это безумно мало. Здесь вторая проблема. Если бы комитет по образованию хоть на секунду воспользовался своей властью, которой он пользуется, когда он что-нибудь запрещает, и, наконец, объяснил директорам школ, что без детских журналов дети расти не могут, мы бы спокойно попадали ко всем детям. И дальше уже начальная школа, детский сад, до всех бы это дошло. Поскольку мы туда прорываемся только вот на том самом голом энтузиазме, сам Николай Борисович, сам Игорь Мануилович должен прийти в школу, уговорить, чтобы нас пропустили и так далее.